Существовала ли Атлантида? Почти все попытки решить этот вопрос сводились к анализу истории, рассказанной древнегреческим философом Платоном 427-347 года до нашей эры. Он первый поведал об Атлантиде, материке, некогда располагавшемся за Геркулесовыми столпами Гибралтаром и погибшим в один день и бедственную ночь. Удивительно, но факт: атлантологи обычно оставляли в стороне другие свидетельства о стране атлантов, сохранившиеся в античной литературе. Психологически это объяснимо. Платон – авторитетнейший автор. Воздействие его личности, его философии огромно. Но еще Аристотель сказал: «Платон мне друг, но истина дороже». Не следует принимать на веру все, что написано Платоном. Он писал в художественном, можно сказать, фантастическом жанре диалогов, позволяющем свободно обращаться с фактами. Впрочем, это не исключает того, что в истории Платона может быть иррациональное зерно. Конечно, многое в рассказе Платона вымысел. Например, явно вымышлена дата гибели Атлантиды – 10 тысяч лет до нашей эры. Это время Верхнего Палеолита. О каких государствах может идти речь? Учтем, что в эпоху Платона история как наука только-только зарождалась, и о любом времени, отдаленном от времени Платона всего на несколько столетий, рассказывали лишь легенды. Очевидно, что Платон не опирался на достоверные исторические свидетельства, но не использовал ли он в таком случае предания легенды об Атлантиде? Можно в этом не сомневаться. Легенды о Земле, находящейся где-то на краю света, о саде Гесперид, о великане Атласе или Атланте сохранились до наших дней. Есть и легенда о гибели страны атлантов. Подробно ее излагает Диодор Сицилийский, историк первого века до нашей эры. Причем он ссылается не на рассказ Платона, а на предание, которое он слышал от жителей острова Самофракия в Эгейском море. Его рассказ, значительно отличающийся от рассказа Платона, менее сомнителен, так как он был записан в историческом труде, который не позволяет произвольным образом искажать начальный миф. До Платона об атлантах писал и отец истории Геродот, пересказавший легенды о мифической земле Титана Атланта. Диодор же писал и о том, что у атлантов была хорошо развита наука. Атлас занимался астрономией и первый показал вид сферы, отчего вышло, что он на плечах своих всю держит Землю, под чем подразумевают то, что он изобрел и описал шар земной. Подобного же мнения придерживался и Плиний Старший, который писал в естественной истории. Передают, что наклонение зодиака первым постиг Анаксимандр Милецкий, а саму небесную сферу задолго до этого открыл Атлант. На эти источники до сих пор не обращали должного внимания, поскольку они противоречили Платону. К тому же атлантологи не находили в них аргументов в пользу атлантического местонахождения земли атлантов. А вот Платон дал точные координаты Атлантиды напротив устья за Геракловыми столпами в Атлантическом море. В IV веке до нашей эры греки основательно разведали окрестности Гибралтара, поэтому можно не сомневаться, что у Платона имелись сведения об Атлантике. Следует рассказать и о самом названии «Атлантический океан». Это название можно встретить уже в трудах Геродота, V век до нашей эры. Считается, что оно связано с мифами о Титане Атласе или Атланте, поддерживавшем небесный свод. Поскольку Атланта Платон считал первым царем атлантов, то неудивительно, что и Атлантиду он также поместил где-то на Крайнем Западе, в Атлантике. Поверив Платону, Атлантиду стали искать за Гибралтарским проливом. Искали в районе Канарского плато, полагая, что острова Канарского архипелага являются вершинами гор затонувшей Атлантиды. По другой гипотезе, о которой говорил известный атлантолог Жиру, Атлантиду предлагали искать в районе Средиземноатлантического хребта.
что якобы погрузился на дно океана после окончания Великого оледенения. Одним из аргументов в пользу атлантической прописки Атлантиды считали наличие некоторых параллелей в египетской культуре и культуре американских индейцев. Так есть общие черты в календарях майя и Древнего Египта. Может показаться, что принцип строительства пирамид в Америке и Египте также происходит от одного источника. Полагали, что эти достижения древние цивилизации получили благодаря исчезнувшей Атлантиде, бывшей мостом между Древним Египтом и Америкой. Но не все согласны с тезисом об атлантической прописке Атлантиды. И главный аргумент, полностью опровергающий подобные гипотезы о местонахождении Атлантиды, геологический. Современная палеогеология отвергает возможность существования в Атлантическом океане затонувшего материка. Исследования осадочных пород дна этого океана показали, что постоянно образующаяся в мантии океаническая кора расползается в стороны от срединно-атлантического хребта, чтобы затем уйти вглубь под подвижные материковые плиты. Сегодня идет процесс поднятия, а не опускания срединно-атлантического хребта. В Атлантическом океане могли существовать и погибать лишь отдельные острова вулканического происхождения, но не материк, размеры которого больше Ливии и Азии вместе взятых. По другой гипотезе, имеющей значительное количество приверженцев, государство атлантов отождествляется с минойской цивилизацией острова Крит, погибшей в результате извержения вулкана Санторин в 1400 году до нашей эры. Тогда взрыв исполинской силы, сравнимый со взрывом нескольких современных водородных бомб, потряс Эгейское море. Остров, на котором прежде находился вулкан, взлетел в воздух и превратился в пыль. Волна цунами прокатилась по всему Средиземноморью, вызывая многочисленные наводнения. Волна от Санторина прошла более 100 километров и достигла Крита. Были потоплены корабли, слава и сила Кноса, столицы Крита, разрушены здания и храмы. Потом пепел, покрывший поля Крита метровым слоем, завершил начатое. Предположение об идентичности Атлантиды и Крита – одна из популярнейших гипотез. Но возражения против этой гипотезы достаточно серьезны. Во-первых, Крит не погрузился в море, а лишь пережил кратковременное затопление. Во-вторых, подобные катастрофы нередко случались и в других районах Средиземноморья. Для того, чтобы создать миф о таком бедствии, не нужно было слышать о вулканической активности Санторина. Наконец, мифологический портрет Крита вполне определен. Он не похож на портрет Атлантиды. Жители Крита не считали своим родоначальником Атланта. В мифах, например, в мифе об аргонавтах, наоборот, говорится о путешествиях, совершаемых от земли Атланта к Криту, а затем к Санторину. К тому же государство Атлантов находилось где-то на окраине известного мира, а не в самом его центре. Это отклоняет также и предположение о том, что Атлантида идентична с погибшей цивилизацией острова Фера на месте вулкана Санторин. Где же находится наиболее вероятное место земли Атлантов? Где древние эллины помещали страну Титана Атласа? Ведь, как мы уже говорили, именно землю Атласа или Атланта и Платон и другие античные авторы отождествляли с Атлантидой. Правда, само название Атлантида появилось только после диалогов Платона, и, возможно, оно было дано этой земле самим Платоном. В мифах же ее именуют иначе – земля Гесперид, Ливия, земля у Тритонского озера. Подчеркнем особо, что нигде в мифах эту землю не именуют островом. Кажется очевидным, что Атлантиду следует искать рядом с Атласским хребтом, за Ливией, на крайнем западе. Атласский хребет – это горная страна на северо-западе Африки, которая протянулась на 2300 километров от восточных берегов Туниса, пересекая Алжир до Атлантического побережья Марокко.
Самая высокая гора, которую, вполне возможно, древние греки отождествляли с Титаном Атласом, это гора Тубукаль, высотой 4173 метра. Вероятно, здесь и находится страна Атласа, Атлантида. Но не все так просто. Прежде всего, обрати внимание на то, что греки, а до греков критяне, этот район стали осваивать довольно поздно. Могли ли тогда греки знать о катастрофах, случавшихся у побережья Марокко? Как древние греки представляли себе мир? В центре мира находилась Греция, пуп земли в Дельфах. Разведаны узкие полосы побережья Европы, Африки и Малой Азии. Даже географы, которые для хозяйственных и политических нужд подробно описывали известный мир, по привычке относились с большим доверием к мифам, чем к сведениям путешественников, особенно в том случае, если речь шла о землях, не освоенных греками, а потом римлянами. Уже были колонии греков на Кавказском и Крымском побережье Черного моря, а Геродот, описывая размеры Черного моря, преувеличивает их в несколько раз, вслед за Гомером и мифами, считавшими Черное море океаном, за которым расположены сказочные страны. У Боспора Киммерийского Керченского пролива находится вход в Аид. Колхида – страна сына солнца. На Кавказе прикован Прометей. Столь же сказочным представлялся и Крайний Запад. На островах и землях за геркулесовыми столпами живут мифические существа. Там расположен остров Горгон, летающих чудовищ, на головах которых вместо волос шевелятся змеи. Там живет великан Герион. Там острова Гелиуса, бога солнца, и Эола, бога ветров. Там же блаженный остров гостеприимных фиокийцев. И здесь же земля Атласа, поддерживавшего на плечах небо. Атлас – единственный, кто может войти в сад с яблоками, плоды которых дают бессмертие. Этот сад, который охраняет дракон Ладон и сестры Геспериды, главная достопримечательность земли Атласа. Еще одна примета этой земли – Тритонское озеро. В него впадает река Тритон. Это озеро замкнутое, но по велению бога озера Тритона может открываться пролив, связывающий Тритонское озеро и Средиземное море. В какой-то мере приметой может считаться некий загадочный ил, который, по рассказу Платона, образовался на месте погибшей Атлантиды. Этот ил является также приметой земли Атланта в мифах. Например, корабль аргонавтов, прежде чем они попадают к Атланту, вязнет в некоем иле. Обилие островов и земель на Крайнем Западе говорит лишь об одном. Мы здесь имеем дело не со смутными данными о действительном положении этих земель, а с феноменом сознания. Разные народы, очерчивая в мифах известный им мир, помещали на его окраине чудесные острова, сказочных чудовищ и множество сокровищ. Потом, когда греки стали осваивать западные земли, они, в согласии с мифической географией, хребет в Африке назвали Атласским, а океан на западе – Атлантическим. Обратим внимание еще на одну особенность. Одновременно с западным положением Атлантиды часто указывают иное место. Эти указания есть у всех античных авторов, пересказывавших легенды об Атлантах и Атлантиде. Даже Платон, помещавший Атлантиду за Гибралтарским проливом, иногда оговаривается. Только что рассказывавший о нападении атлантов на Европу и Азию со стороны Атлантического моря, о войне атлантов и про афинян, Платон пишет: когда происходили страшные землетрясения и потопы, в один день и бедственную ночь вся воинская сила разом провалилась под землю. Да и остров Атлантида исчез, погрузившись в море. И так идет война. Атланты пытаются завоевать Грецию. Где произошло землетрясение, если войска проафинян и атлантов проваливаются под землю? Очевидно, что не на территории Марокко, а рядом с Грецией. Именно здесь идут боевые действия. Следовательно, землетрясение произошло близ берегов Греции. И Атлантида
погрузившаяся в море после этого катаклизма, тоже была не столь удалена и находилась не за Гибралтаром. Но и это не предпоследнее предположение. Вспомним, Платон в рассказе об Атлантиде использовал мифы о земле Титана Атланта. О каких мифах идет речь? Первый – это миф о Персее, отрубившем голову Медузе Горгоне, взгляд которой превращал людей в камни. Персей после подвига прилетел на остров Атланта. Атлант, которому предсказали, что его обманет герой, сын Зевса, а Персей был сыном Зевса, отказал ему в гостеприимстве. Разгневанный Персей показал ему голову Медузы Горгоны и превратил Атланта в каменную гору. С гору быв ростом, горой стал Атлант. Волоса с бородою преобразились в леса, в хребты его плечи и руки. Что было раньше главой, то стало вершиною горной. Сделался камнем костяк. Во всех частях увеличась, вырос в громадину он, положили так боги. И вместе с бездной созвездий своих на нем успокоилось небо. Овидий «Метаморфозы». Судя по всему, остров Горгон и земля Атланта помещались недалеко друг от друга. Время ориентировочно можно определить как эпоху победы патриархата над матриархатом. Победа Персея над Медузой Горгоной символизирует это время. Как отмечал Диодор Сицилийский, в этом мифе, возможно, отразились войны греков с амазонками. Амазонки жили в Малой Азии и Скифии. И не значит ли это, что страна Атланта тоже находилась где-то в районе Малой Азии или Скифии, на востоке? Следующий миф – это миф о походе Геракла за яблоками из сада Гесперид. Сюжет мифа подробно изложен в мифологической библиотеке Аполлодора Афинского. Аполлодор прямо говорит, что эти яблоки находятся не в Ливии, как утверждают некоторые, а у Атланта, там, где обитают гиперборейцы. Проследим путь Геракла к саду Гесперид. Начинает он свой путь от реки Эридан, где вещий старец Нерей рассказывает ему, как найти дорогу к саду. Геракл отправляется через Пиренейский хребет к Гибралтару, переправляется в Африку, в Ливию. Древние греки называли Ливией весь африканский берег западнее Египта. Там он побеждает великана Антея. Обычно современные переложения этого подвига здесь и заканчиваются. Далее Геракл попадает к Атланту. Но у Полодора путешествие Геракла не оканчивается в Ливии. Геракл попадает в Египет. Затем он странствует по Азии, живет некоторое время на острове Родос в Эгейском море, потом сражается с чудовищем в Аравии, после чего, вероятно, у Аполлодора описка. Геракл неожиданно снова попадает в Ливию, из которой переправляется на Кавказ. Там он освобождает Прометея, а от него уже идет к гиперборейцам, где и находит Атланта и сад Гесперид. Попав к Атланту, Геракл просит его сходить за яблоками в сад. Небо же в это время соглашается держать сам Геракл. Атлант исполняет его просьбу. Что можно узнать о положении сада Гесперид из этого мифа? Он находится на востоке, за Кавказским хребтом. А где жили гиперборейцы? Гиперборейцы – это условное название племени, означавшее народ, живущий за Бореем. Борей – северный ветер, обитавший на склонах мифических Рипейских гор. В разное время гиперборейцы отождествляли с разными племенами. Можно сказать, что гиперборейцами называли самый северный или северо-восточный по отношению к грекам народ, который был известен в тот период истории. Добраться до Рипейских гор, тем более перевалить через них, не мог ни один смертный, за исключением Геракла. Мешало этому холод и охраняющие горы чудовища, драконы, златосторожащие грифы. Но несмотря на то, что Рипейские горы и страна гиперборейцев расположена на крайнем севере и пройти к ней мешает нестерпимый холод, климат в этой стране совсем не полярный. Там нет ни холодных, ни чрезмерно знойных ветров.
Эта земля всегда согревается ласковым летним солнцем. Гиперборейцы живут в идиллических садах. Фруктовые деревья в этой земле всегда приносят прекрасные плоды. Жители Гипербореи едят только эти фрукты, не нуждаются в иной пище и в сне и живут 1000 лет, проводя время в играх и пирах, поют славу богам. Они совершенствуются в справедливости, не употребляя в пищу мясо, но питаясь древесными плодами. Писал Геланик. Живут они на краю земли под охраной Аполлона, не зная войны. Так рассказывал о них греческий поэт Ференик. Эпический поэт Пиндар также оставил описание обычаев земли гиперборейской. Там идут бесконечные праздники, слышатся гимны, которые радуют сердце Аполлона, и смеется он. Речь идет явно не о крайнем севере. Из всех предшествующих идиллических описаний можно выделить два момента. Во-первых, то, что в этой земле поклоняются Аполлону, а культ Аполлона – малоазийский. Во-вторых, упоминание о пищевых запретах, о вегетарианстве. Это также указывает на Малую Азию, так как древние жители Малой Азии, придерживавшиеся культа земледельческого бога, были вегетарианцами. Итак, на этот раз поиски Атлантиды привели нас в Малую Азию. Стоит ли вообще искать эту страну? Были ли у атлантов города? И являлись ли они носителями высокой культуры в те давние времена? Может быть, миф приукрасил их? А может, и вовсе не было никакой Атлантиды? Историки, настроенные менее романтично, чем искатели чудесной страны, давно нашли ее. Правда, не в морях и океанах, а на страницах книг. На страницах все тех же платоновских диалогов Тимей и Критий. Платон создал проект идеального социального строя и изложил его в диалоге государства. Он 2 раза путешествовал в Сицилию, надеясь с помощью тиранов города Сиракузы воплотить в реальность свой план социального переустройства общества. Проект Платона был объектом и теоретического обсуждения. Во всяком случае, другой величайший греческий философ того времени, Аристотель, в своей политике много внимания уделяет критике проекта Платона, главным образом с точки зрения его практической неосуществимости. Если взглянуть теперь под этим углом зрения на диалоги Тимей и Критий, то становится очевидным, что оба они посвящены защите и развитию тех принципов, которые Платон выдвигал в диалоге государства. Хорошо видно, что в сюжетах, посвященных Атлантиде, не она занимает важнейшее место, а древние Афины. Псевдоисторические сюжеты этих двух диалогов можно пояснить так. В древних Афинах существовал тот строй, который Платон пропагандировал как идеальный. Афины в союзе с Египтом и другими народами и государствами вели жестокую тотальную войну с Атлантидой. И, несмотря на всю мощь последней, благодаря доблести афинян разбили пришельцев. Функция Атлантиды в диалогах Платона ясна и определенна. Это антитеза идеальному городу глубокой древности, воплощение всего отрицательного, всего того, что решительно осуждается Платоном как источник моральной деградации общества. В Атлантиде воплощено все, что Платон считает пагубным для человеческого общества. Во-первых, это страна владения Посейдона, бога моря. Атлантида – морская держава. Основа ее мощи – флот. Она ведет широкую морскую торговлю. А для Платона море – враждебная стихия. Море – это синоним развития торговли. А торговля предполагает стремление к наживе, барышу. Одним словом, всему тому, что исконно враждебно замкнутому земледельческому быту. Идеальное государство Платона – сугубо земледельческая страна, отгораживающаяся от моря. Атлантида – страна богатства и роскоши, а это, с точки зрения Платона, да и почти всех греческих мыслителей того времени, пагубно для общества и человека. Человек должен довольствоваться немногим. Простое скромное существование, лишенное излишеств – идеал человеческого общежития.
Ничего слишком. Это принцип не только античного искусства, но и общественной мысли того времени. Атлантида, по мысли Платона, имела право на существование только до тех пор, пока жители ее ни во что не ставили свои богатства. Как только роскошь завладела их душами, Атлантида была обречена. Атлантида – монархия, а это для грека уже само по себе зло. Кроме того, в рассказе Платона присутствует еще одна чрезвычайно показательная деталь. Каждый из 10 царей в своей области и в своем государстве имел власть над людьми и над большей частью законов тем, что мог карать и казнить любого, кого пожелает. Из дальнейшего рассказа выясняется, что единственные законы, которые стояли над царем, это законы, регулировавшие взаимоотношения царей. Надо помнить отношение греков к закону. Для грека того времени закон – высшая ценность. И единственным оправданием монархической власти служило лишь то, что царь был не самовластен, а свято соблюдал законоположение. Здесь же картина для грека просто ужасная. Не только царь, но еще и самовластный царь, стоящий над законом. Кроме того, Атлантида – страна-агрессор, начавшая несправедливую захватническую войну. Для Платона войны, ведущиеся не для защиты границ Родины и строя, а для захватов чужого – абсолютное зло. И этим воплощенным злом являются атланты, которых сокрушили афиняне, носители светлого начала. Наконец, Платон не боится лжи, если она, как он считает, приносит пользу. В диалоге государства он прямо говорит об этом, указывая на пользу даже очевидной лжи, ее уподобление истине, раз уж мы не знаем, как это все было на самом деле в древности. Платон в этом отношении совсем не одинок. Представление об относительности правды и лжи было широко распространено в Греции. Геродот писал: «Где ложь неизбежна, там смело нужно лгать». Платон, создавая свой миф об Атлантиде, стремился, как он считал, к высокой цели, а в таком случае для него ложь была извинительна. Конечно, куда заманчивее грезить руинами на дне морей и океанов, строить гипотезы о неведомых цивилизациях. Но неужели менее восхитительна мысль о том, что гениальная выдумка древнего философа уже 2500 лет не дает нам покоя? Спасибо за внимание. Ставьте лайки, если вам было интересно. На сегодня у меня все. Всего вам доброго. Пока-пока.